Да, это забавно. Поэтому с той стороны уже табличка есть. На этой мы бы повесили, здесь было. А там есть табличка? Да. Там уже есть табличка. Табличка есть. А, слушай, ну да. А там надо было бы по делать. Да. Пойдем, Бабик. Подожди, сейчас я закончу, закрою. Теперь так. Эти толстовки там, да? Да все там. Да. Полотенце не берем. Берем. А что ж ты тогда? Пойдем. Пойдем. Чуть с углом. В принципе, вот. Интересно, он там... Настоящий? Да дело не в этом настоящий. Он закреплен ли в двери Да, или... закреплен. То есть его вырвать так нельзя? Ну, наверное, можно. Ну, как его закрепить? Вон, видишь? А, да, ручка. Верно. Оттуда что-то насасывает. Ну, посмотрим. Насасывает. И так же точно интернету для блокадной базы. Батарейка севшая. Боишься? Да, я не менял здесь батарейку. Менял. Там до конца все. Не, ну у меня целая пачка батареек для GoPro. Не севших, но просто это сейчас моментально сядет. Ну что, видно, что в воде? Увидеть можно в воде только если подняться. Ух, слушай, тут дико скользко. Да, так это Я тут чуть... Нифига себе, да, тут вообще на него наступать опасно.
железистый прям. Красиво. Пластик положили. Прям Селищенский мост. Ну, вот Селищенский, на мосту стоит пластик, чтобы, наверное, ноги не скользили. Почему? Не знаю. У них Собянина нет с плиткой. Так бы замостили плиткой. Тот самый, да. Ну тут вообще, конечно, детям для дайвинга водичка все равно достаточно плотновато, на мой взгляд. Да, ну, нельзя сказать, что она прям кристальная. По идее, если бы она была чистая, то... Конечно, а тут нифига не видно. Ну что, папик, пойдем за спиннингами. Ну что, попробуем покидать спиннинг с берега. Дождь тут то начнется, то закончится. Мы с папиком решили лодку сегодня не спускать. Вероятность, конечно, что-то поймать с берега ничтожно мала, но это, пожалуй, сегодня оптимальный вариант. Ветер такой фигачит. Здесь еще более-менее. А так тут в округе ветер очень сильный. Кого тут можно? Хавай поймать. Кого еще? Первый заброс. И рыба, вот она. Кахавай небольшая. Не буду говорить папику, дабы сильно не возбуждать его. Поймал я ее прямо рядом с берегом. Я думаю, что... Вон еще одна. Они, видимо, здесь мелкие, кахавайка. Вон, слетела. Он тоже поймал. Поэтому знаю, единственная ли у него была, или он уже кого-то тоже зацепил. И на что самое главное? Слышишь, что? Ну, я две таких же поймал. Уже там. Два заброса и сразу две штуки там моментально. Ну, я на единку. Вот, а на всю хуйню будет клевать. Ловим. Я пошел в ту сторону.
Готово. Слетело. Слетело. Тут мелких каковаев до чертовой матери, видимо. Но они все мелкие. Вон они все. Малыши. Тебя бы на живца использовать. Ну что, у меня на каждом забросе практически ловилась мелкая каховая. Папик упорно вот за что-то ловит. По-моему, воблер тоже поставил. И я решил поставить воблер, поскольку ловить мелкую каховая не очень интересно. Особенно на каждом забросе. Я думаю, что та каховая, которая здесь есть, для нее этот воблер крупноват. Здесь крупной нету. Ну, я так думаю, во всяком случае. Чуть больше воблера. Ну, вот это пожирнее. Чуть-чуть. Эй! Это даже можно взять, наверное. Пойдем, там клюет. И она вроде покрупнее подошла. Вот она вторая попалась. Я даже подумал, отпустить ее или взять. Че? А на них нет лимита, поэтому его как живца используют. Ну тогда можно и взять такого. Я такого вот отпустил, но можно взять. Зажаем на. Ну таких тогда два нужно. Ой, да будет еще, наверное. Ничего, мы же не уходим. Наверное, измученные. Кто? Вытаскиванием рыбы. Кто, ты? Конечно. Вот такая была. Да и клевала. Мы сейчас выставляем точку. Рыболовный магазин. Hunting Fishing. Фанлей. 16 минут. Фига себе. 16 минут. Ну, во всяком случае, это в нашем направлении 16 минут. Да. В общем, у нас сегодня первый полноценный день рыбалки должен быть. Нам Без ветра. да, без ветра. Нам чел, живущий в месте, где мы остановились, посоветовал место напротив нефтеперерабатывающего завода. Сказал, что там водится снайпер, но нужно ловить с прикормкой, поэтому мы едем за прикормкой. И он, кстати, сказал по поводу того, куда и как уносит прикормку, он сказал абсолютно до фонаря. Вот. Главное, что прикормка привязана. И главное, что есть место, откуда источается вот эта гниль прикормочная.
снайпер бензином пахнет. 95-м. Ну чё, с Богом. Да, поедем. Посмотрим, как это, когда погода совсем обещает быть приятной, то есть тихой. Слишком мы привыкли к тому, что задувает. Ну пока здесь вот даже на горе ветра не чувствуется. Не, ветра вообще нет. Да. Поэтому, возможно, и там будет такая же благодать безветренная. Дай бог. Ну, он там говорил в основном о снайпере, да, я так понимаю? Да? Снайпер это вот. Снайпер, да. Снайпер. Снайпер, снайпер. Снайпер, снайпер. Снайпер, снайпер. Глубина, конечно, 3 метра. Большой залив. Да. Очень большой залив. Его сейчас видно хорошо. Ну да. Симпатично. Славно. Как на таком эпичном месте можно было построить нефтеперерабатывающий завод? Я не знаю, зачем. На берегу океана. Я думаю, это связано с доставкой нефти по морю. Потому что сюда приходят танкеры и отгружают наверняка где-то там, наверное, швартуются и отгружают нефть прям туда. Потому что у них ни трубопроводов, ничего нет иначе. Как ты будешь доставлять? Наверное, да. Красивое место, конечно. Залив красивый. Какие водоросли здесь. Отвратительные. Водоросли, которые растут. Ты пошел по воде туда? Пошел по воде, потому что сейчас лодку так вот пойдем по воде. Там камень. Папик сказал поближе к воде подъехать. Таскать далеко. Поближе к воде.
вот действительно интересные волны, они как встречные. С одной стороны, они вот туда идут, а с другой стороны оттуда. Непонятные какие-то. Так, ну что же. Лодки кидаю за башмак туда. Ну она же все равно ее будет куда тянуть. Ну посмотрим, как ее потянет. Ну да, ну ладно. Вот, ладно. Все. Силикон. Так. Ну ладно, сейчас она начнет таять. Прикормка, я думаю. Да и ладно. У нас есть потом, если мы будем перемещаться, пакет, куда ее поместить, чтобы Да, она конечно, у нас пакетов достаточно. стекала. Так, ну что? Солнце. А кстати, где ножницы? Плащи. Папик, ножницы. Вот тут они. Сверху с доской рядом были. Ну ты умудрился же кинуть их. Но не там. Кальмар. На кальмар. Еще, Дань, если мы здесь станем, хотя бы еще метра два. С учетом, что у нас хотя бы вот этого, посмотрим, будет стягивать. Все. Вот так. Сейчас мы будем смотреть. Здесь 2 метра. Вот посмотрим, как нас на такой длине сдвинет на этом песке. Или не сдвинет. Ну, сдвинет, конечно. Может. Ну, а так хотя бы появилась длина, понимаешь? Вот. Для зацепа якоря. Ну я понял. Так что давай стоять. Все, вот тут Все. можем пытаться что-то. Ну что, папик, скажешь на камеру? На камеру скажу, что места рыбные, но погода нелетная. Вот. Так что придется смириться. Но смиряюсь только с надеждой, что впереди все-таки тихие дни. Там такая Да, лавочка прикольная. одна. Посиделся? Все высосал? Да. За 5 секунд. Может Да. еще одну хочешь? Нет, хватит. Он бегает. Но я и так буду там на песок. Фига себе, ты прям 5 секунд и выпил.
Крем от загара не забыл? Есть там? Да подожди, ты меня сбиваешь опять с мысли. Подержи. Только не пей. Ну, в общем, мы приехали на вчерашнее место. Папик потребовал продолжения. Выпил бутылку пива. И сейчас будет ловить. Смотрите, я сражался с этим, с волной. Это В соленых пятнах. обоссанный какой-то. В соленых пятнах. Кому ты рассказываешь? Пойдем. Ну все, спиннинги у нас есть. Я думаю, больше нам ничего не надо. Это ты что здесь вчера насидел? Ну да. Что-то я посрал и закопал. Так а яма-то почему осталась? Ну чё? Ну я видел только прибой один. Побегал. Все, один раз. Что? Че, пойдем. Куда вон дорога идет на стасу. Частный сектор. Ну, ее не тут срежем. Нет забора, нет частного.